по философии. И у нас была такая дилемма. Мы строим доходный дом, такой сухой инвесторский проект. Мы говорим о том, что мы впервые после Советского Союза возобновляем инвестиционный продукт. Такое понятие, как доходный дом, когда ты, как инвестор, не занимаешься вкручиванием лампочек и чисткой унитазов у своих арендаторов. А ты фактически просто купил и получаешь деньги. А с другой стороны, у нас такой хипстерский дом. В котором живут люди, и им нужно делать совместную рекламу. Но когда мы просто потом опять же таки изучали, это я понял, что люди всех трех типов, а это те, которые хотят арендовать в доме, те, которые хотят инвестировать в дом, те, которые хотят купить квартиру в доме. И им нравится просто общий образ того, что это такой молодежный живой дом всем. И мы понимаем, что фактически мы фильтруем по всем трем направлениям, и тем, кому он нравится, мы как раз и можем его предложить. Поэтому философия как раз сложилась в том, что построить дом, в котором мы назвали даже дом, home space, то есть такое домашнее пространство, в котором люди живут не в квартире, а они вот могут общаться путем построенной некой инфраструктуры.